Привет! J'achète des billets d'avion. Я покупаю авиабилеты. Ville de départ. Город отправления. Ville d'arrivée. Город прибытия. Date. Дата. Aller-retour. Туда-обратно. Avec bagage. С багажом. Classe économique. Econom class. Rechercher. Найти. Je trie par prix. Я сортирую по цене. La première option me convient. Первый вариант мне подходит. Je choisis ma place. Я выбираю место. Près du hublot. У окна. Je paye par carte. Я оплачиваю картой. Et voilà. Et vous? Vous aimez prendre l'avion? Вам нравится путешествовать на самолете? Напишите в комментариях. Пока-пока. Ciao. Какое из этих слов не связано с покупкой авиабилетов? Выбирайте правильный ответ и полистайте, чтобы услышать переводы. Un code promotionnel, promocode. Une escale, пересадка. Un vol, рейс. Un bateau, корабль. Привет! Je réserve un hôtel. Я бронирую гостиницу. Bonjour! Vous avez des chambres libres? У вас есть свободные номера? À quelle date? На какие даты? Du 10 au 20 août. С 10 по 20 августа. Quelle chambre vous aimeriez? Какой номер вы бы хотели? Une chambre double. Двухместный номер. Avec petit déjeuner? С завтраком? Oui. Et vous avez le Wi-Fi? У вас есть Wi-Fi? Il y a le Wi-Fi et la climatisation dans toutes les chambres. Есть Wi-Fi и кондиционер во всех номерах. Parfait. Отлично. Et vous? Quel type de logement vous préférez en vacances? Какой тип жилья вы предпочитаете в отпуске? Напишите в комментариях. Какое из этих слов не связано с гостиницей? Выбирайте правильный ответ и полистайте, чтобы услышать переводы. Une tente, палатка. Tout compris, все включено. Une chambre, номер. Une réservation, бронь. Привет! Je prépare mes affaires. Я собираю вещи. Dans ma valise, il y a, в моем чемодане есть, un t-shirt, футболка, un pull, jumper, un jean, джинсы, un short, шорты, un maillot de bain, плавки, une casquette, кепка, un masque, маска. Une brosse à dents, зубная щетка. Un dentifrice, зубная паста. Une trousse à pharmacie, аптечка. Et mon passeport, мой паспорт. À votre avis, по вашему мнению, où je vais, куда я лечу? Напишите в комментариях. Какую из этих вещей мы не берем с собой в поездку? Выбирайте правильный ответ и полистайте, чтобы услышать переводы. Une brosse à dents, зубная щетка. Un frigo, холодильник. Une carte bleue, банковская карта. Des chaussettes, носки. Привет! À l'aéroport, в аэропорту. Tableau des départs. Tableau вылетов. Je cherche le comptoir d'enregistrement. Я ищу стойку регистрации. Je donne mon bagage. Я даю багаж. Je montre mon passeport au douanier. Я показываю паспорт таможнику. Je lui souris. Я ему улыбаюсь. C'est inutile. Это бесполезно. Je finis mon eau. Я допиваю воду. Je passe les contrôles. Я прохожу контроль. J'achète des souvenirs au duty free. Я покупаю сувениры в duty free.
Je cherche ma porte d'embarquement. Я ищу свой выход на посадку. J'attends. Я жду. Et vous? Vous aimez les aéroports? Вам нравятся аэропорты? Напишите в комментариях. Какое из этих слов не связано с аэропортом? Выбирайте правильный ответ и полистайте, чтобы услышать переводы. L'enregistrement, регистрация, le douanier, таможник, le quai, платформа, la porte d'embarquement, выход на посадку. Привет! Je commande un taxi. Я вызываю такси. Bonjour, j'ai besoin d'un taxi depuis l'aéroport. Мне нужно такси из аэропорта. Pour quelle heure? На какое время? Pour 5 heures. На 5 часов. Pour aller où? Куда мы едем? À l'hôtel machin chose. В гостиницу machin chose. Vous avez des bagages? У вас есть багаж? J'ai 2 valises. У меня 2 чемодана. Très bien. Nous vous appellerons quand la voiture arrivera. Ясно. Мы вам позвоним, когда машина подъедет. Combien ça va coûter? Сколько это будет стоить? 30 euros. 30 евро. Vous pouvez payer par carte ou en espèces. Вы можете оплачивать картой или наличными. Et vous? Vous prenez le taxi? Вы ездите на такси? Напишите в комментариях. Какое из этих слов не связано с такси? Выбирайте правильный ответ и полистайте, чтобы услышать переводы. Un chauffeur, водитель. Un compteur, счетчик. L'attente, ожидание. Une trottinette, самокат. Привет! À la mer, на море. Je suis à Antalya. Я в Анталии. Derrière moi, la mer Méditerranée. За мной Средиземное море. La dernière fois que je m'y suis baigné, последний раз, когда я в нем купался, c'était il y a 6 ans. Это было 6 лет назад. Il faut y remédier. Надо это исправить. La journée, il fait trop chaud. Днем слишком жарко. J'attends le soir. Я жду вечера. En attendant, j'admire la vue. Пока я восхищаюсь видом. Et vous? Vous avez été à la mer Méditerranée? Вы были на Средиземном море? Напишите в комментариях. Какое из этих слов не связано с морем? Выбирайте правильный ответ и полистайте, чтобы услышать переводы. Ennuyeux, скучно. Une vague, волна. Une plage, pляж. Un bateau, катер. Привет! Je vais à la plage. Я иду на пляж. Serviette, полотенце. Maillot de bain, плавки. Claquettes, тапки. Lunettes de natation, очки для плавания. Lunettes de soleil, солнцезащитные очки. Crème solaire, солнцезащитный крем. Bouteille d'eau, бутылка воды. Je suis prêt, я готов. Et vous, qu'est-ce que vous prenez pour aller à la plage? Что вы берете с собой, чтобы пойти на пляж? Напишите в комментариях. Какую из этих вещей мы не берем с собой на пляж? Выбирайте правильный ответ и полистайте, чтобы услышать переводы. Un ballon, мяч. Une crème solaire, солнцезащитный крем. Un parasol, зонтик. Un bonnet, зимняя шапка. Привет! À la plage, на пляже. On peut louer des chaises longues. Можно брать в аренду chaises longues. Et un parasol, и зонтик. Moi, je préfère bronzer. А я предпочитаю загорать. Ensuite, parfois, je lis. Затем, иногда я читаю. Je dors, я сплю. Et bien sûr,
Je nage, и, конечно, я плаваю. J'écoute le bruit de la mer, я слушаю шум моря. Je regarde l'horizon, я смотрю на горизонт. Je rêve, я мечтаю. En bref, je me repose. Вкратце, я отдыхаю. Et vous, qu'est-ce que vous faites à la plage? Что вы делаете на пляже? Напишите в комментариях. Какое из этих слов не связано с пляжем? Выбирайте правильный ответ и полистайте, чтобы услышать в переводе. Le sable, песок. La chaise longue, le manteau, пальто, le parasol, зонтик. Привет! Je réserve une table. Заказ столика. Bonjour, j'aimerais réserver une table. Я бы хотел заказать столик. Pour quel jour et à quelle heure? На какой день и во сколько? Demain soir à 8 heures. Завтра вечером в 8. Pour combien de personnes? На сколько персон? Nous serons 2. Нас будет двое. Une seconde, je vérifie. Secondo, я проверяю. Oui, nous avons des tables libres. Да, у нас есть свободные столики. À quel nom sera la réservation? На какую фамилию забронировать? Français avec Anselme. Très bien, nous vous attendons demain soir. Хорошо, мы вас ждем завтра вечером. Et vous, vous aimez aller au restaurant? Вам нравится сходить в ресторан? Напишите в комментариях. Какое из этих слов не связано с рестораном? Выбирайте правильный ответ и полистайте, чтобы услышать переводы. Une table, столик. Un serveur, официант. L'addition, счет. La division, деление. Привет! Je loue une voiture. Я арендую машину. Bonjour, j'ai besoin d'une voiture pour 2 jours. Мне нужна машина на 2 дня. De catégorie économique, économie-classe, avec boîte de vitesse manuelle, с механической коробкой передач. Le prix sera de 30 euros par jour. Стоимость будет 30 евро в сутки. Et pour l'essence, что насчет бензина? Il faut rendre la voiture avec le réservoir plein. Надо вернуть машину с полным баком. Voilà mon permis et mon passeport. Вот мои права и мой паспорт. Et ma carte de crédit pour la caution. И моя кредитная карта для залога. Et vous? Vous louez une voiture en vacances? Вы берете машину на прокат в отпуске? Напишите в комментариях. Какое из этих слов не связано с арендой машины? Выбирайте правильный ответ и полистайте, чтобы услышать переводы. Une assurance, страховка. Une caution, залог. Un permis de conduire, водительские права. Un dentifrice, зубная паста. Привет! Fini l'été. Провожаем лето. Cet été, этим летом, j'ai nagé dans la mer. Я плавал в море. J'ai admiré des couchers de soleil. Я восхищался закатами. J'ai grimpé des montagnes. Я поднимался на горы. J'ai visité un château. Я посетил замок. J'ai fait du vélo. Я катался на велике. J'ai joué au basket. Я играл в баскетбол. J'ai fait des barbecues. Я делал шашлыки. Ça a été un bon été. Было хорошее лето. Et vous? Qu'est-ce que vous avez fait cet été? Что вы делали этим летом? Напишите в комментариях. Какое из этих слов не связано с летом? Выбирайте правильный ответ и полистайте, чтобы услышать переводы. La neige, снег. Le t-shirt, футболка. Le soleil, солнце. Les vacances, каникулы.